Сегодня мы продолжим серию увлекательных сюжетов с объектов в стадии ремонта, строительства. И сегодня тематика нашего сюжета – гипсокартоновые конструкции, потому что тоже очень много ошибок наши зрители допускают. Вот мы здесь стоим возле стеллажа, потому что когда мы показываем готовые интерьеры, все это смотрится, как красиво, портал, полочки. А как это все рождается, как это все рассчитать, какой материал используется, как правильно укрепить вот эти вот направляющие, вообще с чем сталкиваться приходится? Елена Лустик, предводитель строительной бригады, которая ориентируется во всех этих вопросах. Давай. В данном случае мы видим конструкцию, которая у нас, скажем так, была вынужденная. Вообще очень важный момент, я должна отметить, то, что все вот эти объемные гипсокартоновые ниши, которые сейчас очень модные, очень красивые, они выглядят объемно и в небольших комнатах забирают очень много зрительного пространства, такой обман зрения. Но есть такие моменты, как вот в данном случае, когда необходимо задекорировать, скажем так, нишу или какие-то технические моменты каким-то стеллажом, который, возможно, здесь и не нужен был бы, потому что назначение этой комнаты спальной, по идее, какие-то полки лишние, там, загроможденности, там, и так далее, не хотелось бы сегодня. Вот. Но, тем не менее, здесь мы имеем с первого этажа пробитую до крыши через верхний мансардный этаж трубу от камина, то есть это дымоход, который в любом случае был бы у нас закрыт вот такой вот огроменной колонной. И, соответственно, так как она у нас, получается, выдвинулась очень сильно к центру комнаты, пришлось использовать глубину, которая образовалась за ней вот под эти так называемые полочки. Каждая полочка будет подсвечена. Это опять же создаст иллюзию того, что он дальше и не будет создавать скученности помещения, потому что чем больше мы освещаем и акцентируем моменты, будь то это шторы, будь то это какие-то стеллажи, они удаляются, обман зрения создается такой эффект, да? В данном случае мы именно использовали этот момент. Ну и понятно, система монтажа, почему она такая вот, мощная, может быть, зрителям покажется толстая, да, или может грубоватая. Вот. Я скажу о том, что если планируются эти полки как минимум со светом, то это техническая необходимость толщины полки, потому что здесь должен встать спот электрический, который по глубине сам по себе минимум 7 сантиметров, то есть, соответственно, монтажные какие-то крепления под кабеля, это гипсокартон, и направляющие это 10, то есть вырисовалась вот эта вот толщина наших полок. Что очень здорово, на мой взгляд, получилось, вы сделали абсолютно симметричное пространство, хотя труба, вот сейчас мы видим открытый короб, она явно не посередине. И если бы делали просто колонну визуально, тут было бы смещение и нарушение, какая-то асимметрия, она бы все равно вот визуально нарушала пространство. Да? Было бы понятно, что там что-то спрятали. Да, ну и просто колонна, она бы здесь была неуместна. Достаточно большое громоздкое пространство закрывать. А так уравновесили, сместили, сейчас все закроется и вообще не будет видно, что там. Как будто так и было, да? Более того, мы сверху видим ригель, который тоже, так совсем некрасиво нависал над этой частью стены. И когда вот последний раз мы разговаривали с нашим заказчиком, он говорит, мне вот прям совсем не нравится, вот там какая-то квадратина, да, здесь какая-то квадратина, надо что-то придумать. И, безусловно, вот в таких случаях мы включаем какие-то декоративные, это называется декорирование, да, у нас у художников декоративные какие-то, сюлечки, когда вот мы придумываем какие-то ниши, какие-то встроенные полки, встроенные лампочки, встроенные какие-то аксессуары и так далее, так далее. Но так как это спальня, здесь кроме, возможно, книг, каких-то портретов любимых, дорогих, близких людей, наверное, больше ничего не будет, поэтому вот она такая достаточно мощная, но в то же время не загруженная по плану должна быть. Касательно этого стеллажа, наверное, техническая сторона очень важная по монтажу, в принципе, всего гипсокартона, будь это потолки, будь это какие-то элементы декоративных, элементов потолков, подшторников и так далее, это правильное его крепление. То есть есть определенная технология, я думаю, вкратце, в двух словах я скажу, это читателям будет интересно, когда только на определенном расстоянии по стандарту собирается каркас из направляющих, и, естественно, вы обратите внимание на расстояние буквально 10-15 сантиметров, не больше у
нас закручены наши саморезы. Почему? Потому что иначе это все будет живое, шевелящееся. А я не в одной передаче говорила, что мы должны все делать с запасом прочности, потому что помимо того, что это наша дорогостоящая красота, вот, это все должно быть надолго и качественно, и чтобы потом в дальнейшем нас паутинки, трещинки не расстраивали, то есть монтаж должен быть правильный. Это соблюдение технологий и стандартов по монтажу гипсокартона. Ну что ж, еще один урок ликбеза. Я думаю, что пойдет он вам на пользу, если у вас в квартире во время ремонта, да и во время покупки, я не знаю, обнаружили сирингели, от которых нужно избавиться, как-то замаскировать. Вот вам решение. Пользуйтесь на здоровье.